Всем привет, друзья! Канал Мусалим, в работе у нас Kia Optima. Автомобиль приехал к нам сделать жидкие подкрылки. Показываем готовую обработанную заднюю арку. И максимально обрабатываем поверхность. Наносим данный компонент с пульверизатора. Толщина его достигает 4 мм. Также он служит защитой металла от коррозии и ржавчины. Сейчас ждем, пока это все подсохнет, чтобы собрать подкрылок и установить на место колесом. Ну а пока ждем, мы пообщались с автовладельцем и предложили ему проклеить штатные подкрылки таким вот мембранным шумопоглотителем. Называется он блокшот. Толщина его 7 мм. Владелец согласился, пока сохнет полимер, мы работаем с подкрылками. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на наш канал. Всем пока!